обслуживанию уже более 25 лет. Можно так сказать, возрождала вместе со своими коллегами экскурсии в Абхазии, когда мы людей переводили еще по справкам с ужасной границы. Мы тогда старались нашу Абхазию предоставить, что делаем сейчас, в лучшем формате, показывая самые красивые места. У нас было очень много работы, мы с ней справлялись. Сюда пошел огромный поток туристов, соответственно, пошли нелегалы. Что стали делать те же самые 9-местные машины? Они перекупают людей у законных туристических фирм на территории России. Ну, я, может, так слишком громко сказала. Таким образом, формируются 9-местные машины по 5 штук, которые идут колонной. Это уже 45 человек. На сегодняшний день, если наш автобус катал 55 человек, мы катаем 32-38 человек. Это тоже невыгодно фирме. Фирма практически ничего не зарабатывает. Зарабатывает водитель и получает свою зарплату экскурсовод. Более того, эти 9-местные машины, заезжая на границу, проходят ее практически без очереди. То есть они высаживают, не дожидаясь ни команды, ничего, проходят границу, в то время как столько же человек, даже меньше, сидит в автобусе час и ждет своей очереди, потому что это визуально автобус. Я хочу также сказать, что существует специальная методическая разработка, разработанная Министерством по туризму, которой мы придерживаемся все эти годы и показываем самые необходимые объекты. Что касается 9-местных машин, а также нелегалов, они выбирают те объекты, где не нужно платить входной билет. Единственное, что они оплачивают, это 700 рублей въезд на территорию национального парка. Затем они возят людей по заброшкам. Сегодня это стало очень популярно, благодаря им они раскрутили этот маршрут. Вы когда-нибудь видели организованные группы или нелегалов в Краеведческом музее, Ботанический сад, Обезьяний питомник, Новоафонская пещера? Эти объекты не востребованы сегодня, и это усугубится, если мы разрешим 9-местным машинам проводить экскурсию без представителей абхазской туриндустрии. Это все, что я хотела сказать. Спасибо.